Телеканал Херсон Плюс, враховуючи велику кількість кандидатів як в депутати, так і на посаду мера, і при цьому дуже короткий термін самої предвиборної кампанії надав можливість усім без винятку у проєкті незручні запитання кандидатам поставити будь-які запитання. Протягом трьох тижнів відбувався віртуальний діалог між виборцями та кандидатами. Проте чимало запитань лишилися без відповідей. Давайте Сальдо зададим вопрос. Чому на Чирюпінську конку не возять дачників. В воскресные, в выходные дни. Уже кандидаты. Скажите, пожалуйста, когда вы писаете, уже воровать и нормально сделаете город, нормально все, чтобы это было? Игорь Семенович, вы так молоды, но хотите занять под пост мэра. Вы не считаете, что это слишком рано? Рыбаков, а кто это? Когда в нашем городе будут этот, открыты все детские сады? Когда они обратят внимание на такой поселок, который рядом с городом, это поселок текстильщиков. Владимир Васильевич, а когда будет вестись нормальная борьба с бродячими собаками? Семенович Игорек, вы молодой, как мой сын. Скажите, пожалуйста, влияет ли на ваш, э, на ваш выбор, на ваш политический взгляд ваши родители? Найбільше запитань від херсонців отримували безумовно ті кандидати на посаду херсонського міського голови, яких вже давно знають городяни. Серед них і Владлен Гірін. До речі, він єдиний, хто відповів на всі запитання. У мене вопрос Владлену Гіріну Може ли он ре реалізувати ту програму, яку він обіцяє перед виборами, якщо він стане мером? Все, що я в своїй програмі, основано не просто на словах, а основано на розщотках. математических и экономических обоснований с приложением проектной документации в плане восстановления регулярной водоподачи, теплоснабжения города, восстановления дренажных и ливневых канализаций. Я, я много лет работаю в промышленности, в производстве и каждый день занимаюсь этими вопросами. Для меня это моя наука, это мое образование, это моя квалификация. Я как рыба в воде себя чувствую в коммунальном хозяйстве. Поэтому я не только смогу, я еще докажу многим людям, тем скептикам, которые сегодня сомневаются в том, что реально построить, реально создать, реально возобновить. Докажу, что мы намного быстрее это сделаем, чем я даже это обещал в своей программе. И вы увидите результаты очень скоро, очень быстро, жители города почувствуют изменения в жизни. Не менше запитань виборці адресували і Андрію Путілову. Проте відповіді не на жоден так і не почули. Андрій Путілов, це правда, що ви займаєтесь? От, чорним этим, піаром? Буде ли він займатися сільськохозяйственною кооперацією? организации значит вот этой связи села с городом общественная организация вернее ведруж... ну, движение ведрожения херсона э, занималась э, социальными проектами и, и, и привлекала к этому общественной организации города они свернули эту работу и занялись только как бы мы больше перешли к пиару товарищ путилов а не боитесь ли вы выйти э, на диретипаты э, с товарищем Гириным? Коротка, хаотична, водночас бурхлива і пристрасна. Саме таку оцінку від політиків і звичайних людей вже отримала ця предвиборна кампанія. Підбиваючи підсумки проекту, незручні запитання кандидатам, ми також вирішили звернутися до кандидатів і почути, як то кажуть, з перших вуст їх коментарі стосовно цієї кампанії. Я можу її оцінити з точки зрення і як руководителя міста, который отвечает за подготовку избирательного процесса. По закону мы оказываем содействие избирательных комиссиях, предоставляем помещение и как одного из участников этого процесса. Поэтому компания была короткая, официальная ее часть, хотя многие стартовали намного раньше. Но те, кто именно занимался агитационной работой законом отведенное время, они вели себя более достойно. И вообще, я за честную борьбу. А честная борьба предполагает и честные методы. Кое-кто применял методы, которые приводили к разборкам вот, между кандидатами, между политическими партиями. Вот такие методы, на мой взгляд, недопустимы. Недопустимы и с точки зрения здравого смысла, и с точки зрения создания вот так называемого пиар-технологического воздействия. И думаю, что херсонцы уже научились разбираться во всем этом, потому что политическое образование у каждого человека, она растет. Мы видим все, что происходит и даем правильную оценку. Это технология или это действительно реальный факт. Поэтому в общем избирательная кампания имела природное напряжение, которое возрастает, вот возрастает к завершению ее прохождения. Думаю, что после 31 октября, 1-2 ноября мы войдем в обычное, привычное русло хозяйственной экономической работы, что намного более важнее для каждого из нас. Я думаю, что комментарии на сегодняшний день излишни в отношении честности. Я думаю, что впереди у нас еще большие потрясения. Я думаю, что Херсонщина удивится тем, какие это будут выборы. Я думаю, что люди, которые взяли на себя ответственность, величайшую ответственность, в разрез с логикой, в разрез идеологии президента и премьер-министра, вести кампанию таким образом, я думаю, что после выборов мы подведем итоги. И каждый в своей семье подведет итоги. И те, Кому по должности необходимо подводить итоги. Я только знаю одно. Мы дойдем до конца. Быстрая кампания хороша тем, что у жителей города есть выбор голосовать за тех, кто долго и продуктивно рядом с ними работает, за известных людей, за тех, которые трудятся, либо за тех, которые, как чертик из табакерки, в последние там, месяцы или два появляются с навязчивой рекламой. Конечно, сказать о том, что все попадают однозначно в равные шансы, нет. Но выборы — это такая вещь, в которой э, очень сложно, это как в спорте, очень сложно признать свое поражение. То есть только люди очень э, достойный. Конечно, идя на выборы, каждый хочет победить, и этого хотел бы и я. Хотел бы поддержки людской, но э, для меня имеет значение, какой ценой. Давать оценку этой предвыборной кампании очень сложно. Профессионалы, которые постоянно занимаются выборами, знают о том количестве нарушений, о том количестве составленных актов и вообще ставят под сомнение, можно ли этот процесс назвать свободными выборами. Я бы в свою очередь задал бы другой вопрос. Почему в этой предвыборной кампании херсонцы были обделены информацией о происходящем? Абсолютное большинство херсонцев знают буквально несколько фамилий, которые на слуху, и несколько названий партий, которые знают издавна. Но не знают и не разбираются и не готовы к тому, что они увидят в бюллетенях. А все потому, что СМИ проигнорировали эту предвыборную кампанию. Абсолютное большинство средств массовой информации публиковало и показывало только заказанные, проплаченные материалы. Не было даже намека на какую-то аналитику, на простейшие теледебаты, на знакомство с кандидатами как с людьми. После этой предвыборной кампании мы еще раз убедимся, что бабло перемагает все. И в этой предвыборной кампании мы увидели, как тяжело делать хоть какие-то намеки на объективность, как тяжело было работать журналистам, которые пытались предоставить возможность высказаться всем. И увы, из-за этого мы все, и журналисты, и кандидаты, и представители власти, получим от избирателей негативную оценку за нашу работу и общую негативную оценку за всю избирательную кампанию.